Încă o dată vă zicem la toți bun venit. Еще раз желаем вам, говорим всем добро пожаловать. Țara noastră are o problemă cu limba română și cu limba rusă, dacă să spunem așa. Можно сказать, в нашей стране всегда появляется вопрос с языком, то с русский и румынский. Fratele care este ca invitat astăzi, Брат, который является гостем среди нас, cu părere de rău, el nu vorbește nici limba română, nici limba rusă. к сожалению, не говорит ни на румынском, ни на русском. Avem ca invitat fratele Andrei Devai, Среди нас есть гость, приглашенный брат Андрей Дивай, care este ca secretar al Departamentului de Binefaceri în Conferința Generală. он является секретарем отдела благотворительности при Генеральной конференции. El astăzi ne va vorbi cuvânt din partea lui Dumnezeu. И он будет нам сегодня говорить слово от Бога. El a venit cu soția lui, Он находится среди нас вместе со своей женой. la fel și soția dumnealui ne va vorbi ceva din partea lui Dumnezeu. Также его жена будет иметь тоже слово. Și ei vor vorbi în limba portugheză. Они будут говорить нам на португальском языке. Tema conferinței de astăzi este 100 de ani de reformă. Anul acesta, biserica noastră a împlinit 100 de ani de când a fost înființată la Gotha, Germania, și vom vorbi ceva despre istorie, vom vorbi ceva despre care este scopul bisericii lui Dumnezeu pe acest pământ. Și îl avem ca invitat, cum a fost anunțat, pe fratele Andrei Devai. Îl invităm acum ca să ne vorbească din cuvântul lui Dumnezeu. Poftim! Bom dia a todos os irmãos, a todas as irmãs. Добрый день всем братьям и сестрам. Eu agradeço muito a Deus pela oportunidade de estar aqui. Я очень благодарен Богу за эту возможность быть среди вас. É um privilégio muito grande estar nesse país e falando desse assunto tão maravilhoso. Для меня это большая привилегия быть в этой стране и говорить на этой важной теме. E eu digo que é um privilégio porque eu me considero neto da Moldávia. Я говорю, что это для меня привилегия, потому что я считаю внук из Молдовы. Minha família veio da Hungria. Моя семья пришла из Венгрии. Mas eles receberam a mensagem do movimento de reforma no Brasil. Но они приняли весть о реформе, находясь уже в Бразилии, Por meio de dois Andrés, посредством двух братьев, которых звали Андрей. André Lavric Одного звали Андрей Лаврик, e depois André Secan. а другой Андрей Чекан. Foram os dois responsáveis pelo trabalho com eles. Они были ответственны за работы. E na casa deles, eles começaram o primeiro grupo do movimento de reforma no Brasil. И они в своих домах начали формировать движение реформации в Бразилии. E graças a Deus esse grupo se desenvolveu. И благодаря Господу эта группа росла. E hoje naquele país nós somos mais de 11 mil membros. И сегодня в этой стране нас... Mas, como digo, somos descendentes dos moldados. Но, как я говорю, мы наследники из Молдовы. E quando eu venho até aqui para falar sobre a origem da nossa igreja, И когда я приехал в этой стране для того, чтобы говорить о источнике, откуда взялась церковь наша, eu me sinto muito pequenininho. я чувствую себя очень маленьким. Me sinto como uma criança que quer explicar alguma coisa para o papai. Я чувствую себя как ребенок, который пытается что-то объяснить своему отцу. Mas eu agradeço a Deus, Но я благодарен Богу, porque intercedendo entre essa criança e o papai, потому что это общение между ребенком и отцом, nós contamos com o Espírito Santo. мы надеемся на Святой Дух. E vamos suplicar ao Espírito Santo que ele fale a nós. И мы будем просить, чтобы Дух Святой говорил нам сегодня. E que ele nos apresente a nossa história. И чтобы Он представил нашу историю общую. É maravilhoso nós sabermos que nós temos uma história.
И очень важно знать, что у нас есть история. Nós não existimos por acaso. Мы не появились просто так. A história da Igreja de Deus começou no Éden История народа Божьего началась еще давно в Эдеме. e passou por todas as fases do mundo. И она прошла через все эти времена этого мира. E por uma questão de tempo, nós vamos nos identificar com a história apenas do movimento adventista e o movimento de reforma. Но сейчас мы будем говорить, к сожалению, только от этой части маленькой, когда появился адвентизм и как реформа, движение реформации. Deus despertou um homem para estudar as Escrituras, Guilherme Miller. Господь пробудил одного человека, Уильяма Миллера, для того, чтобы он исследовал пророчество. Guilherme Miller era um homem culto, Уильям Миллер был очень образованный человек. era um homem autodidata. Он был человек важный. Mas, infelizmente, com seus estudos, ele acabou se envolvendo com o deísmo. Но в своей изучении он, к сожалению, дошел до... Deísmo era o nome da religião, deísmo. То есть он соприкоснулся с религией, которая называется деизм. Isso era uma crença de que Deus criava o mundo, mas depois o deixava à sua própria sorte. Они верили, что Господь создал мир, но потом оставил этот мир сам по себе. E grande parte da sua juventude ele dedicou a isso. И большая часть своего юношества он изучал именно вот эту религию. Mas ele era um jovem estudioso, Но он был юноша, который нравился ему изучать. era um jovem atencioso com a sua família, Он был очень внимательный со своей семьей. e ele acompanhava a mãe dele aos cultos, E nos он- domingos. Он постоянно вместе со своей матерью по воскресеньям ходил на служение. E quando o pastor não estava na igreja, a igreja batista, И когда проповедника не было на собрании в той церкви, где они ходили, в баптистской церкви, um dos diáconos lia o texto, lia a pregação. Um dos diáconos один lia a из pregação. диаконов прочитал проповедь в то воскресенье. Geralmente eram pessoas que não liam tão bem. Эти были люди малообразованные. E isso doía os ouvidos daquele rapaz culto. И эта проповедь, которую держал там этот необразованный диакон, как было не очень приятно его слуху. E um dia, reclamando com a mãe sobre isso, И однажды он даже сказал маме об этом. a mãe disse: eles têm que ler mal porque você não lê por eles. И мама говорит, он должен читать, потому что ты не хочешь читать вместо него. E ele então acordou com a mãe que sempre que o pastor não viesse, ele iria ler os sermões. И он согласился с матерью, что когда они пойдут в церковь и будет отсутствовать проповедник, то он будет там читать. E um dia, no meio dessas leituras, da leitura de um dos sermões, И вот в одной из служений, в один день, когда он держал служение, o Espírito Santo tocou o seu coração. Дух Святой коснулся его сердца. Ele não conseguiu terminar aquela leitura, se emocionou. Он не смог закончить то чтение, потому что был очень взволнован. Abandonou o deísmo Он оставил эту религию e se tornou um profundo estudante da palavra de Deus. и посвятил свою жизнь изучению Слова Божьего. E começou a estudar a Bíblia de uma maneira bem simples. И начал изучать Библию с такой очень легкой, то есть несложной манере. Ele começou no livro de Gênesis, lia cada versículo Он начинал из книги «Бытие», читал каждый стих, e só passava para o outro quando entendesse aquele versículo completamente. и только следовал к другому стиху, только когда понимал полностью, что говорится в том стихе, который он читал. Ele usava para ajudá-lo uma concordância bíblica. И для помощи он использовал симфонию. E assim foi, estudando, Таким образом он изучал Слово Божье até que ele se impressionou com o livro de Daniel. до того места, пока он начал уже читать книгу пророка Даниила, и это очень его впечатлило. E especialmente quando ele leu o capítulo 8, versículo 14.
И особенно, когда он прочитал в книге Даниила, 8 глава, 14 стих. E ele queria entender o que queria dizer até 2.300 tardes e manhãs, e o santuário será purificado. Его очень заинтересовало, что значит, пока пройдут 2300 вечеров и утр, и святилище будет очищено. E estudando, ele entendeu que aquilo estava falando da vinda de Cristo. Изучая это пророчество, он понял, что тут говорится о пришествии Христа. E ele procurou o ponto de partida e o encontrou. И он начал, откуда начинается это исчисление, но не мог найти. E pelos seus cálculos, a vinda de Cristo deveria acontecer em 1843. И по его расчетам, пришествие Христа должно было произойти в 1843 году. E esse era o ano 1818. А он это изучение делал в 1818 году. Ele teve vontade de falar sobre o assunto, И у него было желание говорить на этой теме, mas ele tinha medo. но у него был страх. E ele pensava, bem, é um assunto tão importante que seguramente alguém vai começar a falar sobre isso. И он подумал, что эта тема очень важна, и, возможно, кто-то начнет проповедовать на эту тему. E isso se arrastou até o ano 1833. И это все произошло до 1833 года. Ninguém falava ainda sobre o assunto. А никто не начал говорить на этой теме. Ele apresentava a todos que lhe perguntavam sobre o que ele estava estudando, ele falava sobre o que ele queria. И кто его спрашивал, что он изучает, он всем говорил, что он верит насчет этой темы. Mas nunca pregava abertamente sobre isso. Но он не начал проповедовать на этой теме. Um dia, em um sábado, ele amanheceu muito angustiado, entendendo que tinha que pregar. И в один день он почувствовал себя пробуждение, что он должен говорить на эту тему. E ele fez um compromisso com Deus. И он сделал обещание Богу. Ele disse, se alguém vier me convidar para pregar, eu vou pregar. И говорит, если кто-то меня пригласит, чтобы я проповедовал, я буду проповедовать на эту тему. Depois disso ele se acalmou После этого он успокоился. e ele tinha certeza que ninguém iria vir chamá-lo para pregar. И был спокоен, потому что верил, что никто не пригласит его проповедовать. 30 minutos depois, um sobrinho bateu na porta. Через 30 минут один мальчик постучал в дверь. E disse, meu pai pediu para que o senhor vá pregar em nossa igreja hoje. И говорит, мой папа попросил, чтобы я пришел вас спросить, чтобы вы сегодня проповедовали нашей церкви. O pastor não vem e проповедник не пришел сегодня. ele quer que você pregue sobre isso que você está estudando sobre Daniel. И он попросил, чтобы вы пришли и проповедовали о изучении из Даниила, которое вы сделали. E ele foi para o jardim Он пошел в сад, chorar, плакал, orar, молился, brigar com Deus, говорил с Богом. porque ele não queria, Или ссорился с Богом, потому что он не хотел идти. mas finalmente ele atendeu o seu chamado. Но в конце концов он согласился и пошел. Ele começou a pregar, Начал проповедовать. outras pessoas entenderam, começaram a falar, Другие вникли в эту тему, начали дальше разговор на эту тему. e aconteceu o grande movimento chamado de movimento millerita. И так было основано движение миллеритов. Eles se equivocaram na data, И они поставили дату, entendiam que Jesus voltaria em 1843, считая, что Иисус Христос вернется, то есть возвратится на землю в 1843 году. não aconteceu. Но это не случилось. Eles perceberam que haviam cometido um erro, refizeram o cálculo Они поняли, что, наверное, они совершили ошибку, когда делали все это исчисление. e agora pregavam com muita força para o dia 22 de outubro de 1844. Как сделали исчисление, уже видел ошибку и начал проповедовать, что пришествие Христа должно произойти 22 октября 1844 году. Foi um grande movimento. Это было очень большое движение. Aproximadamente 100.000 pessoas aderiram a ele. И примерно 100 тысяч человек присоединились к нему. Propriedades foram vendidas e o dinheiro foi aplicado na Boa Esperança.
То есть многие продавали свои имения, а деньги отдавали в проповедование Евангелия. Vidas se dedicaram totalmente à pregação. Люди посвящали свою жизнь только проповедованию Евангелия. Esperança por parte dos adventistas, И надежда части адвентистов, curiosidade pelos demais, другие присоединялись из любопытства, mas se ouvia muito fortemente: ele voltará, но все верили, что он вернется. ele está voltando. И он возвращается уже. Em poucos dias encontraremos o Senhor. И через несколько дней мы встретимся с нашим Господом. Famílias que foram separadas pela morte tinham segurança de que em poucos dias estariam juntas novamente. Люди, которые потеряли своих близких, которые были похоронены, они были уверены, что вскоре они встретятся, потому что будет воскресенье. Quando o dia 22 de outubro de 1844 se aproximava, Когда приблизился день, назначенный 22 октября, mesmo colheitas deixaram de ser feitas. то есть Colheitas de verduras, de batatas, colheitas não foram feitas. приближается эта дата, люди уже не собирали свой урожай с полей. Afinal, Jesus estava voltando. И ожидали, что Иисус должен возвращаться. Essa era a pregação deles. Это они проповедовали. Mas chegou o dia marcado. Но настал назначенный день. Passou o dia. Прошел этот день, Jesus não veio. а Иисус не вернулся. Tristeza, Печаль, amargura, горесть, zombaria. разочарование. Jesus não veio. Иисус не пришел. Aqui se cumpriu a profecia de Apocalipse, capítulo 10 e o versículo 10. И тут исполнилось пророчество, которое написано в Откровении 10 глава, 10 стих. «Я взял книжку из руки ангела, съел ее, она была сладкая, как мед. Но после того, как я съел ее, то в моей желудке она была горечью». A mensagem que era tão doce, Эта весть, которая была столь сладкой, agora se tornou numa prova muito amarga. теперь стала для них испытание очень горькой. Depois disso, o grupo se dividiu em 4. После этого эта большая группа ожидающих Христа разделилась на 4 части. Uma maioria que abandonou completamente a fé. Большая часть оставила веру насовсем. Um segundo grupo que continuou a esperar a volta de Jesus, mas sem marcar data para isso. Другие ожидали Иисуса Христа, но без того, чтобы уже назначить какую-то дату. Mas que não permaneceu por muito tempo. Но и они не оставались в вере на долгое время. Um terceiro grupo mais radical que cria que o milênio já tinha começado. Третья группа, они были уверены, что тысячелетие уже началось. E um quarto grupo de menos de uma dúzia, И четвертая группа, которая составляла всего меньше 2%, que continuou a orar, которая продолжала молиться. continuou a estudar a profecia. Они продолжали изучать пророчество. Eles estavam buscando a direção divina. И они искали божественное руководство. Eles entendiam que a profecia estava correta, Они понимали, что пророчество правильно, mas que devia haver alguma falha na interpretação. но должно быть где-то ошибка в каком-то разъяснении. E eles continuaram reunidos na casa de Hiram Edson, estudando a profecia. Они собрались в дом одного брата, которого звали Эдсон, и они продолжали изучать это пророчество. No dia seguinte, enquanto eles estudavam a profecia, И на следующий день, когда они изучали это пророчество, Edson foi com alguns do grupo visitar alguns outros irmãos. этот брат вместе с другими братьями пошли посещать другого брата, других братьев. E quando ele passava pelo meio de um milharal, И когда они проходили, pelo meio de uma plantação de milhos, где они проходили посреди, там было поле кукуруза росла, ele sentiu como se uma mão tocasse o seu ombro он почувствовал, что кто-то коснулся его плеча e apontasse ao céu.
e mostrasse o céu. и показал ему: смотри на небо. E ele como que viu o céu aberto И он увидел небо отверстие. e viu Jesus Cristo passando do santo para o santíssimo no santuário И в celestial. этом видении он видел переход Иисуса из святое во святое святых. Eu recomendo aos irmãos que leiam a introdução do livro Primeiros Escritos sobre esse assunto. Я хочу, чтобы вы прочитали на этой теме, написано в ранние произведения, вот в этой теме. É uma descrição muito linda, Там очень хорошо описывается эта ситуация. que vale a pena relembrarmos. И очень важно, чтобы мы вспоминали это. Bem, mas ele entendeu então que realmente a profecia tinha se cumprido, Он понял, что пророчество исполнилось. mas ela não falava da vinda de Cristo à terra, Но это не говорило о пришествии Христа на земле. mas falava da passagem de Cristo do santo para o santíssimo do santuário Это celestial. пророчество говорило о переходе Иисуса из святое во святое святых в небесном святилище. E Deus enviou luz mostrando que essa era a verdadeira interpretação. И Господь послал ему свет, которое озарило, и он понял, что это есть действительное разъяснение пророчества. E a partir deste momento, aquele grupo de menos de uma dúzia И начиная с этого момента, эти остаток, которые были из всего, которые ждали Христа меньше 2%, tinha o seu coração revigorado, у них были, сердца были encorajados, encorajado, reanimado, ободрены. Спасибо. porque eles sabiam que a palavra de Deus não falha. Потому что они поняли, что Слово Божие не ошибается. No capítulo 68 de Salmos, no versículo 24, В 67-м псалме nós lemos: Viu-se, ó Deus, a tua entrada, a entrada do meu Deus, do meu rei, no seu santuário. я видел, как Господь входит в своем святилище. E esse texto se cumpriu naquele dia. Это пророчество, или это слова, которые были написаны в этом стихе, исполнился в тот день. E a partir de então se inicia o período de restauração de todas as coisas. И уже начиная с этого дня началось восстановление всего. A restauração descrita em Atos capítulo 3, versículo 21. И это восстановление написано в Деянии апостолов, 3 глава, 21 стих. Os céus devem conter a Cristo até que tudo seja restaurado. Где говорится, что все должно быть восстановлено через Христос. Vamos relembrar o que está sendo restaurado dentro desse período. И давайте посмотрим, что должно быть восстановлено в этом периоде. A lei de Deus, Это есть закон Божий, a santificação do sábado, освящение субботы, o dom de profecia, дар пророчества, a doutrina do santuário, учение о святилище, доктрина о святилище, a existência da igreja remanescente, существование церкви остатка, a proclamação da tríplice mensagem angélica, проповедование трехангельской вести o início do juízo investigativo, и начало следственного суда, a reforma de saúde, реформа здоровья, o começo do assinalamento dos 144 mil, и начало запечатления 144 тысяч спасенных. e a restauração de uma série de outras verdades relacionadas à palavra de Deus. И восстановление других истин, которые записаны в Словом Божьем. O livro Profetas e Reis, na página 678, diz que no tempo do fim, toda instituição divina deve ser restaurada. Цари и пророки написано, что в последнее время всякое Божие постановление должно быть восстановлено. Nós estamos no tempo do fim. И мы живем в последнее время. E esse é o momento da restauração. И это есть время восстановления. Grande Conflito diz assim, página 425. Книга «Великая борьба», 425 страница, говорит следующее. В то время, когда на небе происходит небесный суд, и грехи верующих, покаянных будут удалены из святилища, должно произойти истинное очищение,
и отдаление от греха в среде народа Божьего, который живут на земле. Deve, portanto, haver uma obra de separação do povo de Deus das coisas do mundo. Должна быть работа, когда народ Божий отстраняется от того, что есть в мире. Afastamento do pecado. То есть отдаление от греха. Irmãos, para nós o pecado precisa ser um acidente. Для нас грех должен быть как авария. As coisas ruins devem ser deixadas de lado. И все плохое должно оставить в стороне. Para isso nós fomos chamados. Для этого мы были призваны. E a nossa missão é levar esta mensagem. И наша весть заключается, чтобы распространять эту весть. Mas voltando à história, Если возвращаемся назад к истории, esses menos de uma dúzia começaram a pregar agora a volta de Jesus. то меньше 2% начали проповедовать пришествие Христа. Eram chamados como adventistas. Они называли себя как адвентисты. E veio a luz a respeito do sábado, ensinavam o sábado como dia de guarda. И они поняли свет в отношении субботы. Они начали соблюдать субботу как день Господень. E começaram a aparecer adeptos à mensagem, à última mensagem. И они поняли именно последняя весть, которая должна быть провозглашена. E como resultado disso, И как результат всего этого, essas pessoas foram expulsas das suas igrejas. эти люди были исключены из тех церквей, к которым они принадлежали раньше. Eles foram expulsos das igrejas de origem. Они были исключены из тех церквей, где они были членами. E agora eles precisavam se organizar. И теперь они должны были организовать себя как церковь. Para que a obra de Deus pudesse se desenvolver, eles necessitavam se organizar. И для того, чтобы работа Божья могла распространяться, они должны были организацию сделать. O tempo passou, chegamos ao momento da organização da igreja adventista. Прошло время, и мы доходим до времени, когда церковь адвентистов начала свою организацию. E ela aconteceu em duas etapas. А это было в двух этапах. A primeira etapa em 1860. Первый этап это был в 1860 году. Nesse período, eles se organizaram como igreja e escolheram o seu nome. Они тогда были организованы как церковь и выбрали себе имя. E eles selaram também o seu compromisso de fé. И они утвердили свое убеждение в вере. O compromisso de guardar os mandamentos de Deus e a fé de Jesus. То есть они обязывались соблюдать закон Божий и иметь веру Иисуса. Nesse período já existiam milhares de pessoas que acompanhavam o movimento. И в это время уже были тысячи людей, которые присоединились к этому движению. Nesse período, o espírito de profecia já estava presente В это время дух пророчества уже был среди них, através da irmã White. посредством сестры Лен Уайт. E agora era o momento da igreja dar a sua demonstração de fidelidade. И теперь было время для того, чтобы церковь показывала свою веру на делах. E aqui está o compromisso de estabelecimento da igreja. И теперь уже появляется время, когда церковь должна быть основана, Está no livro Grande Movimento Adventista, página 58. Это написано в иное, нет. O livro foi? Grande Movimento Adventista, página 58. Большое движение адвентистов на странице 58 страница. И там написано так: мы, те, которые поставили свои подписи, через наше присутствие мы присоединяемся к церкви и берем себе имя адвентиста седьмого дня. Мы обязываемся соблюдать заповеди и веру Иисуса Христа. Dois aspectos principais aqui. Тут были взяты два обязательства. Guardar os mandamentos de Deus Соблюдать заповеди Божьи e a fé do Senhor Jesus Cristo. и вера Иисуса Христа.
Irmãos, esta é a base da existência do movimento adventista. И это была база, на которой была основана церковь адвентистов. Essa é a base da existência do nosso movimento. И это есть база существования и нашей церкви. Portanto, como igreja, nós existimos, Очень важно понимать, что как церковь мы существуем, nos comprometendo мы обещали a guardar os mandamentos de Deus соблюдать заповеди Божьи e a fé de Jesus Cristo. и вера Иисуса. Essa é a coisa mais importante. И это самое важное. Isso é o que dá sentido à existência da igreja. И это, что дает смысл существования церкви. E esse compromisso foi firmado na primeira parte da organização da igreja. И это было обещание, которое взяли себе братья, когда организовали себя как церковь. A organização demorou um pouquinho porque ela aconteceu junto com o período da Guerra Civil Americana. Это было в период, когда в Америке также была война в стране. И эта организация, она чуть произошло на несколько лет растянулась. Mas no ano de 1863, Но в 1863 году eles se organizaram como Conferência Geral. была организована как генеральная конференция. E agora eles contavam com 3.500 membros, На то время было 3500 членов. já tinham vários prédios, Уже были разные постройки, которые принадлежали церкви. uma casa publicadora bem organizada, Также была типография. e John Byton foi eleito o primeiro presidente. И этот человек, который был назван, был избран как первый председатель Генеральной конференции. Mas surgiu a primeira prova para a igreja. Но настало первое испытание для церкви. O país estava em guerra. Страна была в войне. E agora se precisava de jovens para combater na guerra. И нуждалась в людей для того, чтобы они шли на войну. Mesmo entre a diretoria, eles diferiam entre as ideias, se deviam participar ou não. И даже среди братьев, которые руководящие, были разные мнения, участвовать или не участвовать. Mais uma vez, os líderes se uniram em oração, em jejum, em estudo da palavra de Deus. И был, что братья все собрались для того, чтобы с постом и молитвой изучать Слово Божье, молиться вместе, для того, чтобы узнать, как поступать в данном случае. E após muito estudo, muita oração, a decisão foi tomada. И после многих молитв и поста было принято решение. E foi enviada ao governo. И было выслано в государство Eles их ответ. enviaram a sua posição por escrito. Они послали свою позицию письменно. Eles eram não combatentes. И они называли себя не воюющиеся. Eles criam que a guerra era uma transgressão da lei de Deus. Они понимали, что война – это есть нарушение закона Божьего. E por isso eles não podiam participar na И по guerra. этой причине они не могут участвовать в войне. E eles se colocaram à disposição de pagar a multa exigida pelo governo. И они были готовы заплатить штраф, который был назначен государством, $300 para cada jovem que não fosse à guerra. $300 за каждого юноша, который не хотел пойти на войну. Naquela época isso era uma fortuna, А в то время $300 это было огромное состояние. mas a igreja confiava em Deus. Но церковь уповала на Бога. E essa foi a posição clara da igreja. И это была ясная позиция церкви того времени. E logo em seguida, a irmã White recebeu instruções com relação ao assunto. И сразу же Елена Уайт получила от Духа Пророчества, то есть инструкции, как поступать. E ela disse o seguinte: И она говорит следующее. foi-me mostrado que o povo de Deus, Мне было показано, что народ Божий, que é o seu tesouro especial, что дети Божьи являются его драгоценным достоянием, não pode entrar nessa guerra complicada, не могут участвовать в этой странной войне, pois isso seria contrário ибо это противоречит a cada princípio da sua fé. принципам их веры. Essa era a posição da profetisa. И это была позиция со стороны пророчества.
Essa era a posição da igreja. И это была позиция церкви того времени. E o governo foi notificado com relação à posição deles. И правительство было, то есть было доведено до правительства позиция церкви. E a igreja esteve completamente afastada de todos os atos de guerra И durante a церковь Guerra Civil отстранилась Americana. совсем от войны, которая была в стране. E aconteceu que alguns jovens se alistaram e foram à guerra. Но было, что некоторые юноши все-таки пошли на войну. E esses jovens foram excluídos da igreja. А эти юноши были исключены из церкви за их поступок. E há o caso especial de um jovem Но есть один случай chamado Enoque Reyes. одного юноша, который звали его, Ele era membro da igreja de Beetle Creek он был член церкви Battle Creek, e ele foi excluído por votação unânime. и он был исключен из церкви через поднятие руки, которое было единогласно. No dia 4 de março de 1865. Это было 4 марта 1865 году. Portanto, a igreja tinha sua posição. То есть на то время церковь имела свою позицию. E Deus a abençoou a passar pelo período da guerra, honrando a sua posição. И Господь благословлял их в этот период. То есть был Господь прославлен через то, что они приняли такую позицию. Queridos, Deus separou a sua igreja do mundo para serem seus representantes. Дорогие, Господь разделил церковь от мира для того, чтобы они были Его представителями. Eles devem ser distintos, separados do mundo. И они должны быть разделены от мира, то есть отличаться от мира. E esse sempre foi o plano de Deus para a sua igreja. И это всегда был план Божий для Его церкви. O livro Serviço Cristão, na página 148, Книга «Избранные вести», 3 том, говорит следующее. diz que os adventistas do sétimo dia foram escolhidos como um povo peculiar. Там говорится, что адвентисты 7-го дня были избраны Богом как особенный народ, Separado do mundo, разделенный от мира. que Deus os cortou da pedreira do mundo e os ligou a Ele mesmo. Он их отрезал от скалы этого мира и присоединил их к себе. Tornou-os representantes seus И он сделал их своими представителями. e os chamou a serem embaixadores da última mensagem de И salvação. назвал их послами последней вести. Irmãos, isso é maravilhoso. Это очень чудесно, братья. Nós somos chamados a ser representantes de Deus. Мы призваны быть представителями Бога. O livro Testemunhos Seletos Mundiais, segundo livro, página 156, Избранные вести, также другая страница. diz que Deus chamou a sua igreja para que se erguesse como uma luz na terra, Он призвал свою церковь, чтобы быть как свет в этом мире. para pregar a primeira, segunda e terceira Для mensagem того, чтобы проповедовать первую, вторую и третью ангельскую весть. e ser separada das demais igrejas do mundo. И чтобы она была разделима от всех других церквей этого мира. Agora Deus tem as suas condições para reconhecer a igreja como seu povo. И теперь у Господа есть некоторые условия, когда Он признает церковь как свою. Segundo Crônicas, capítulo 15, versículo 2, a última parte. И это написано условие в 2 Паралипоменон, 15 глава, 2 стих. O Senhor está convosco enquanto vós estáis com Ele. Господь будет с вами столько времени, сколько вы будете с Ним. E se o buscardes, o achareis. Если вы будете искать Его, то найдете Его. Porém, se o deixardes, vos Но если вы deixará. Его оставите, Ele vos deixará. то Он оставит также вас. Então, qual é a condição de Deus? Тогда каково есть условие Бога? Ele está conosco, Он с нами mas enquanto estamos com Ele. только до той поры, поскольку мы находимся с Ним. O Senhor não pode salvar a um pecador Господь не может спасать грешного, que não queira ser salvo. который не хочет быть спасенным. O Senhor não pode atuar por intermédio de um povo
Господь не может работать через посредство одного народа, que não ande no seu caminho. который не ходит его путями. Essa foi a condição de Deus para o seu povo em todo o tempo. И это было условие Бога для всего народа во всякое время. E acrescentamos a isso a luz que ele envia pela profecia. И для того, чтобы утвердить это, Он посылал свой свет через пророков. 2 Crônicas 20, versículo 20. И мы находим написано 2 Паралипоменон, A última 20 parte. глава, 20 стих, последняя часть. Ouvi-me, ó Judá, e vós, moradores de Jerusalém. Crede no Senhor vosso Deus, e estareis seguros. Верите в Бога вашего и будьте тверды. Верьте в ваших пророков. Crede nos seus profetas e prosperareis. Верьте в ваших пророков. A base para o povo de Deus Основание для народа Божьего é a guarda dos mandamentos de Deus e a fé de Jesus. – это соблюдать заповеди Бога и веру Иисуса. É a lei e o testemunho. То есть закон и свидетельство. Se eles não falarem conforme isso, Если это не говорит так, jamais verão a alva. то нет у них света. Esse, portanto, era o plano de Deus também para o povo adventista. И это был план Божий для адвентистского народа. Lembremos que o plano era ser diferente do mundo. Давайте вспомним, что план Божий, чтобы они были разделены от мира. Guardar a mensagem entregue a eles. Соблюдать всю весть, которую Он им посылает. Lembremos que em todas as fases da história do mundo, Мы вспоминаем, что любой фазе истории этого мира, o que destruiu a igreja não foi a perseguição, то, что разрушало церковь, не было притеснения, mas sim a amizade com o mundo. но то, что разрушало, была дружба с миром. Isso aconteceu com o povo na terra prometida. И это случалось и с народом в обетованной земле. Isso aconteceu com o povo logo depois que voltou de Babilônia. Это случилось и с народом, который возвратился из Вавилона. Isso aconteceu com os judeus. Это случилось с иудеями. Aconteceu com os cristãos, Это случилось и с христианами, com o povo da reforma protestante. и с народом протестантского мира. E agora a prova estava diante dos adventistas. И теперь испытание стоит на стороне адвентистов. Era necessário manter o crescimento, Нужно было, чтобы увеличивать число, mas se guardar afastado do mundo. но сохранить себя далеко от мира. Essa era o desafio. Это была цель. Mas o que aconteceu com a igreja? Но что случилось с церковью? O mesmo que aconteceu com as igrejas das fases anteriores. То же самое, что случилось и с другими церквями, которые были раньше. A igreja começou a se misturar com o mundo. Церковь начала себя смешиваться с миром. Em 1882, a irmã White mandou a primeira advertência. И в 1882 году Лена Уайт дает первые предупреждения. Ela disse: eu me encho de tristeza quando eu penso na nossa condição como um povo. И говорит, я полна печалью, когда думаю о наше состояние как народ Божий. O Senhor não nos cerrou a janela do céu, Господь не закрыл еще окно неба, mas o nosso próprio procedimento. но наше нарушение закона Божьего закрывает нас от Бога. Procedimento de constante apostasia nos separou de Deus. Говорит, наше отступничество разделяет нас с Богом. E ela continua: a igreja deixou de seguir a Cristo, seu guia. И она говорит, что церковь перестала следовать за Христом. E está constantemente retrocedendo rumo ao Egito. И она возвращается в Египет. E ela continuou advertindo a igreja nesse sentido. Она продолжала предупреждать церковь в этом отношении. Eu li Serviço Cristão, página 28. Также написано в «Избранной вести», Na página 33, на 33-й странице ele diz: написано, a igreja passou para o mundo что церковь начала направляться к миру. transgredindo a lei.
Они нарушают закон. Quando o mundo devia passar para a igreja na obediência da mesma. Когда должно было произойти народ, мир должен был обращаться в церковь. Diariamente a igreja se está convertendo ao mundo. Что ежедневно церковь возвращается в мир. Esse era o desafio para a igreja. Это было Era o ponto de prova. это было испытание для церкви. Essa era a luta que a igreja deveria enfrentar. Это было то, что церковь должна была, та битва, которая должна выйти победителем. A palavra de Deus estava enviando mensagens. Слово Божье посылало постоянно им предупреждение. E qual seria a postura da igreja? И в каком состоянии оказалась церковь? Nós teremos uma pausa nesse momento У нас будет сейчас одна пауза, e logo em seguida nós daremos continuidade и далее мы продолжим нашу e тему. vamos ver como Deus ha conduzido a situação. Мы посмотрим далее, как Господь вел свою церковь в той ситуации, в которой она находилась в то время.